Ребята, всем привет, с вами Роман. Сегодня долгожданная серия, самая наидолгожданнейшая. Сегодня у нас будет Субарь. Да, ребят, наконец-то, смотрите. Вот моя двенашка, прощай, двенаха. Очень грязная. Давайте ее напоследок помоем. Кстати, прикольная обнова, теперь, сори. По 800, это, мою машину мыть по 700 рублей. Смотрите, ребят. О, какая она чистая, какая она красивая, блин. Так жалко продавать, ну ладно. Не будем о плохом. Она просто какая-то... Я уже привык до грязных машин, она прям отблескивает. Не знаю, как это так. Так, ребята, сейчас уже будем продавать. Я думаю, мне хватит, я почитал даже 20 тысяч, не больше. Кстати, давайте посмотрим, что там за номера. Или не тут смотреть, ёшкин кот. Давайте в ГАИ зайдем. Если что, переместим на Симаку. А, в принципе, и там говно. Ну ладно. Ребят, все. Наступил момент X. Главное, чтобы запись не перервалась. Да, ребят. Да-да-да. Да, ребят, именно 2000 даже. На 2000, ребят. Это просто какая-то жесть. Я на 0 остаюсь, но зато меня 1К баксов. Смотрите, ребят, давайте сейчас я вам скринец такой запилю. Тох. Все, ребят. Пошлите покупать мою любимую, самую наилучшую тачку, наверное. Давайте. Сегодня апнул 81 уровень. Такой весь на настрой. Ох. Вот она обжигает. Ой-ой-ой-ой. Все, ребят. Наступил этот момент. Я хочу еще скрины поделать. Йо. Раз, два, три. Есть. Я ее купил, ребят. Просто. Ну, не передать словами. Это просто. Давайте вот чисто вот такой вот насыщенный, такой. Просто на 2000 я остался, наверное, на 1000. Просто давайте проедемся на ней. Меня просто дух захватывает, ребят. Просто первая такая тачка, серьезно. Ну как, ГТР был, чайник был. Ну блин, ну не то, блин. Это Суба. Сейчас будет первое впечатление. Восемь тысяч, 8,5 оборотов. Ну, ребята, она валит. Ну, 200 с копейками по-любому пойдет. 210, может. Ну, 205, 207. Не, 202 километра. Ну, 4, ребят. Уровень. Давайте пока. Ребят, смотрите теперь на эту лялечку просто. Давайте 2 турбинки сразу поставим. О, 666 надо быстро убрать, быстро. Так, 666 нехорошая сумма. И Вестгейт сюда. Вот. Который вот этот за 150 баксов. Все, ребят, мы чисто. Теперь валим. Кстати, я хотел все продавать свои сбережения. Сейчас я продам. Ребят, продаем чертежи. Хух. Запомнить, было 16к. Уже 30к. Уже 40. $50. 56 тысяч, ребят. Норма. Ребят, на этом будем заканчивать. Не, давайте еще проедемся разочек. И будем валить. Ну и, по-моему,
она будет лопать резину на все 100. Уже на спидометре 200, 340, то есть 1,5 бара дует. Она рвется куда, я не пойму, она просто вырывает все соки себе. Не хватает передач. Наверное, не хватает единости. Ребята, она валит, очень валит. Я очень рада, ребят. Все, на этом будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Роман. Подписываемся на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.